И всем привет, ребята! Ты находишься на моем канале Baby Toka. Всем привет! И сегодня у нас перестановка дома, а также ремонт. Мы будем клеить новые обои, будем, может быть, менять пол, будем ставить новую мебель и многое другое. Перед тем, как начать ремонт, нам надо с вами собрать все вещи в доме. Ну, то есть в нашей комнате. Кстати, почему мы так быстро решили, почему мы вообще решили сделать дома у нас ремонт, может поменять всю мебель? Да потому что мне уже не нравятся старые интерьеры, как бы я хочу все новое, и пока позволяет нам все делать, нам надо делать, потому что родится ребенок, и мне кажется, времени с этим не будет, так что будем делать ремонтик в доме. У нас уже получилось 4 коробки, это слишком много, это просто одежда со шкафа, чтобы вы понимали. Из такого пола я хочу поменять на вот такой вот. Из вот таких вот обоев мы меняем вот такие вот. А сейчас вот самое главное выбрать красивую кровать, которая будет подходить. Я всегда беру вот эту вот, но что-то я решила взять новую кровать какую-нибудь, чтобы был разнообразие в стиле. Вот такую кровать мы с вами выберем. Вот так вот у нас получается. Вот такое вот местечко съемок у меня получилось. Вот так вот у меня получилась наша спальня. Сейчас мы с вами будем раскладывать вещи. Ребята, я уже все разобрала, вот как вы все видите. Следующее, что мы будем переделывать, это ванную комнату. Собираем все вещи, также не забываем про мелкие вещи, как щетки и пасты. Все прямо убираем. Из вот такой вот красивейшей плитки мы меняем на вот такую вот. И следующее, что нам надо, мне кажется, поставить душ. Вот такая ванная комната у нас с вами получилась. Ну что, давайте разбирать вещи, ребята. Как всегда, у меня в доме у меня есть всегда контейнеры, потому что я люблю все ложить в контейнеры. И, по-моему, это очень красиво выглядит. У нас, значит, даже есть для детского белья уже, чтобы детские вещи стирать. Ну, всякие порошки, все уже такое. Вот так вот выглядит наша ванна, когда я все разобрала. Следующая комната малыша, тут я ничего не буду менять, просто делаю чуть-чуть порядок. Ребята, так как это балкон малыша, я сюда положила те игрушки, которые мы с вами открывали в предыдущем ролике распаковка посылок. Кто не посмотрел, обязательно посмотрите. Вот тут и на балконе я, наверное, буду менять все, потому что мне этот балкон чуть-чуть уже не нравится. Ребята, вот так вот у меня получилось. Я еще добавила домик для нашего малыша, хотя он родится маленьким, но я думаю, это будет очень классно, особенно когда у Сани будут приезжать племянница и племянник, а у меня тоже племянники и племянница, у меня их очень много. Третий этаж мы полностью сделали, что вы видите сзади, это все, что нам надо нести в кладовку, ну и в другие комнаты. Поехали на второй этаж. Тут я ничего не собираюсь менять, мне тут все также нравится, и ну вот очень нравится эта зона, не знаю зачем, а если вам тоже нравится, тоже пишите это в комментариях. Эту зону также я не собираюсь менять, она мне нравится, и балкон тоже не буду менять. Мне кажется, я на втором этаже ничего не буду менять, мне все нравится, так и заканчивая начиная от кухни, заканчивая до спа-салона. Спа-салона, короче, вы меня поняли. Зону с кухней и зону с монтажом я тоже менять не собираюсь. Мне очень нравится, так что поехали на первый этаж. На первом этаже я почти все поменяю, чтобы вы понимали. Зону прихожки и зону вот такого вот отдыха я не меняю, мне нравится, а вот эту вот зону все, прям все убираем и все строим все заново. Вот так вот у меня получилась зона, лежаков у меня, нету, чтобы загорать, но зато есть вот такая вот прикольная зона, что мне тоже очень нравится.
Ребята, на этом наше видео с вами окончено. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока и до новых встреч. А это правда, что я замечаю каждый комментарий? Иди быстрее проверяй. Всем пока-пока.